Смотрите, какая у нас тут береза сухая, выросла. Вот что ж она засохла-то, а? Морозяка, наверное, ее придушил. Привет. Глянь, береза засохла, а чё? Ну так они же уже какие старючие. Может, мороз ее придушил? Не, это время пришло. И там да? Вот сухая тоже, много. А сколько веток попадало. А тут думаю. Помнишь, березы от морозяки когда-то падали? Ну да. Обледенение говорю. Было. Угу. О, Вовик, ты куришь? Я всю жизнь курю. Да ты шо? Там уже ж пора бросать. Да, пора. Я знаю, что пора. Да, все. Вова, я седая. Решила быть натуральной. Решила не красить. Анти-эйдж, да. Да. А я бы тебя не узнал. Смотрю, ну как здесь. Что, издалека даже? По голосу узнал. Не, ну да, тем более в очках. Еще маску одень, так я вообще бы тебя не узнал. Не, потому что седая. Я бы даже не подумал. Что... Там надоело краситься. Это ж яд. Да понятно, что я, да еще столько волос. Вова, ты же знаешь, как они быстро растут? Я знаю. Эти волосы. Я знаю, моя он тоже раз не успевает стричься. Да. Она не успевает, Лена? Да. Я думала, ты не успеваешь. А меня легче, меня дзынь под ноль. И я, иди-ка, сейчас дзынь под ноль. Я его как первый раз подстригла под ноль, так он истерику мне закатил. Говорит, что ты со мной сделала? А сейчас такой довольный. Чего? Не знаю, очень удобно, да. Я специальную машинку купил. И дрынь-дрынь. Да, дрынь-дрынь. Раз и все. Лене, привет. Вот. Вот она красота. Петушки. Петухи. А там гляньте, сколько их. Ой, красота. Боже, боже. Сейчас залезу в петухи и сфоткаюсь. А как же? Я и петухи. Я и петухи. Все, нафоткалась. Надо, бежать, а тут молоко покиснет у меня тут в кустах.